Извините, это не вторая часть. Это то же самое, только я не... Это надо было остановиться на немного. Идем дальше. Вот здесь все время вода стоит. И снег с льдом. Вот этот дом всегда меня раздражает. Тут живет один человек маленький. Он все время стукается, матерится и обзывается. Ну ладно, дальше. Подходим к моему дому. Вот мой забор. Идем дальше. Идем. Вот мой дом. Там гараж. Мой дом. Извините, я сейчас буду дверь открывать. Это не для вас. Смотрим. Моя кошка. Муся. Кс-кс-кс. Пошли домой. Кс-кс-кс. Да. Я знаю, у нас здесь металлолома много. Ну да, мы здесь все разбирали, собирали. Это потом отвезем. Да. У нас вон наша собака. Да, шериф? Вот наш шериф. Там наши курицы. Это беседка. Это у моего братика велик. А там чужой кот пошел, которого мы ненавидим точно тоже. Как капает водичка. Бульк. Заходим в сам дом. Вы как видите, здесь прихожая. Мы снимаем обувь. Пошли. Мой дом. Прошу прощения, у меня упал телефон. Извините за такое качество, но здесь у меня все знакомые, почти все. Тетя Зина и забыл, как его зовут. Извините, что мы отсюда снимаем, но это мой огород. Дети плюсы. Идем дальше. Мой зал. Да, у меня такой маленький зал. Но это у меня вообще комната совсем маленькая. Это мне досталось с лагеря. Перевод. Я, извините, забыл. Но тут... перевод «Белый ангел». Вот так, извините. И это МС Федюля. Да, идем дальше. Идем. Это у моей бабушки комната. Ладно, спасибо. Ставьте лайки, пишите. Я буду рад.